Ну и, конечно же, сейчас идет какая-то инфекция, простуда. Непонятно вообще, что происходит. Кто кашляет, никого не проходит кашель. Вот такой эльцистеин в помощь. У кого, чтобы хорошо отходила мокрота, кто вот курит сигареты, вейпы. И он очень хорош для нормальной работы печени, чтобы чистить нашу печень. Поэтому и легкие, и печень наша будет в порядке. Всем в помощь. Вот такой эльцистеин. Вот такие капсулы. Поэтому и будьте здоровы, не болейте.